колдунья была добрая. Она дала женщине ячменное зернышко и сказала: посади его в землю и увидишь, что будет. Девочка была маленькая-маленькая, не больше дюйма, поэтому ее и назвали Дюймовочка. Неподалеку от дома, где жила Дюймовочка, протекал ручей. Ручей впадал в речку. На ее болотистом берегу жили две жабы. Жаба-мама и жаба-сын. Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Ну вот, поспали, теперь можно и поесть. Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Не буду я спать, надоело. Тогда давай опять есть. Есть надоело. Тогда займись чем-нибудь, поработай. Надоело. Как же тебе надоело, если ты никогда не работал? А мне заранее надоело. А что если тебе поучиться чему-нибудь? Не хочу учиться. Хочу жениться. Кончился день, наступила ночь. Ночь была теплая, и Дюймовочка спала с открытым окном. Она спала в маленькой кроватке, сделанной из скорлупы грецкого ореха. Голубые фиалки служили ей тюфяком, а покрывалась она лепестком розы. Мирно и тихо спала Дюймовочка. Вдруг... Тише, а то разбудишь. Ну как, хороша невеста? Хороша. Жалко только, что она не зеленая. Ничего, поживет с нами, позеленеет.
Отнесу-ка я ее в надежное место, чтобы она от своего счастья не убежала. А свадьбу мы утром сыграем. Приготовься. А чего мне готовиться? Я и так готов. Лучше я посплю. Я хочу тебя выдать замуж за своего сына. Я не хочу замуж. Увидишь его, захочешь. Сын мой жених самой высшей квалификации. Красавец, весь в меня. Я хочу домой. Глупости. После свадьбы ты будешь жить в нашей квартире. А где вы живете? В трясине. В самом тихом квартале. Утром я вернусь за тобой вместе с сыном. Пока. Вы чувствуете, что вода стала соленой? Действительно. Уж не превращается ли наша речка в море? Только этого не доставало. Давайте посмотрим. Девочка, ты о чем плачешь? Меня хотят выдать замуж. А что же в этом плохого? За жабу. Какой ужас! Так не бывать же этому. И перекусывается. Вот когда пожалеешь, что мы не щуки. Что же делать? Вставай, пора жениться. Поесть бы сначала. Уважаемый рак, не согласитесь ли вы кое-что перекусить? Я уже завтракал. Мы имеем в виду не еду. Необходимо перекусить стебель кувшинки для спасения одной девочки. Я девочками не интересуюсь. Но поймите, ее хотят выдать насильно замуж. Что же вы сразу мне этого не сказали? Я как раз из тех раков, которые против браков. Я рак-отшельник. Показывайте дорогу. Ну вот, теперь можно и жениться. Показывай дорогу. Какой противный!
Догонят они меня, догонят. Врешь! Не уйдешь! Сильней тяните, сильней. Кто вы? Жук. Жук. Джентльмен. А это мое жилище. Ах, как мне здесь нравится. Считайте мое жилище своим жилищем. Давайте жить вместе. А я не помешаю вам. О, это мое самое жгучее желание. Будьте моей женой, обворожительная. Это так неожиданно. Позвольте мне подумать. Я джентльмен и буду ждать, сколько вы пожелаете. А пока разрешите предложить вам прогулку. Какое ужасство! У нее только тебе нож. У нее даже нет усиков. У нее даже есть талия. Ужас! Дамы ангажируют мужчин. Мне жаль вас, как можно, с вашим художественным вкусом, и вдруг опуститься до такого божества. Ах, кружите меня, кружите! Увы, мы должны расстаться. Почему? Потому что кроме меня вы никому не понравились. Желаю успеха. Все лето прожила бедная дюймовочка одна-одинешенька в большом лесу. Она сплела себе из травинок кроватку и подвесила ее под лист лопуха, чтобы ее не замочил дождь. Она ела сладкую цветочную пыльцу и пила росу. Так прошло лето, прошла и осень, приближалась зима.
меня над головой? Простите, я не знала, что здесь кто-то живет. Кто-то? Я вовсе не кто-то, а полевая мышь. А ну-ка, спустись ко мне. Ты почему пляшешь? От холода. А почему же ты шатаешься? От голода. Вот я и согрелась, и наелась. Ну, если ты так мало ешь, оставайся у меня на всю зиму. Будешь мне помогать по хозяйству. Можно к вам? Вам, сосед, всегда можно. В добром ли вы здоровье? Замаялся. А что же вы делали? Богатство свое подсчитывал. Сколько у меня запасов? И подсчитать? Вам помощника нужно. Так ведь он воровать будет. Так ведь это какой помощник? Выйди-ка, девочка, на минутку наружу. Мне с кротом по секрету поговорить нужно. Вот, закутайся в одеяльце, а то замерзнешь. Вам ведь какой помощник нужен? Вам жениться нужно, сосед. Так ведь жену кормить надо. А жены, они, знаете, какие прожорливые? Есть такие, что и половинкой зернышка сыты бывают. Сказки. Не сказки, а быль. Подслушайте. Замерзла. Тук, тук, тук. Она жива. Вдобавок, красавица. Красоты мне не нужно, я все равно ничего не вижу. А вот то, что она мало ест, мне нравится. Хорошо, я подумаю. Половина зернышка в день. В день это немного. Женюсь. А в год? В году 365 дней. По половине зернышка в день. 182,5 зерна в год. В год получается не так-то уж и мало. Нет, не женюсь.
бы мне больше солнышка. Спасибо тебе за все. Будь счастлива. Будь и ты счастлива. Всю весну и все лето и так и эдак прикидывал крот, и, наконец, осенью решил жениться. Девочка, ты родилась под счастливой звездой. Поздравляю. Только что к тебе посватался наш сосед. Через месяц ты станешь женой крота. Ничего, ничего. От счастья не умирает. Жальтесь надо мной, хозяюшка. Не выдавайте меня замуж за крота. Ты с ума сошла? Лучше нашего соседа тебе муж не найти. Слепой, богатый, сокровище, а не муж. Такой дорогой черной шубы, как у него, у самой королевы нет. Я не хочу за крота. Глупости. А будешь плакать, и я тебя укушу. Лучше сядь вот сюда. Решай приданое. В помощь дюймовочке полевая мышь наняла 4 пауков-ткачей. Готова ли ты, дорогая? Готово, готово. Дорогая, честь имею представить себе моих друзей. Очень состоятельные кроты. Прошу их любить и жаловать. Дорогая, я решил сделать тебе свадебный подарок. Любое твое желание будет исполнено. Желай. Позвольте мне попрощаться с солнцем. С кем? С солнцем. Ха, какое смешное желание. Не правда ли, состоятельные кроты? Ха-ха-ха. Вы совершенно правы. Солнце – источник тепла и света. А нужен ли слепым свет? Нет. Пожелай что-нибудь другое, дорогая. У меня нет другого желания. Ну что ж, раз уж я обещал, иди попрощайся, но немедленно возвращайся. Чем хотите пока заняться, состоятельные кроты? А что, если нам посчитать и то дело? 5 5, 25, 5 8, 40, 6 6, 36, 2 4. Прощай, красное солнышко. Больше я тебя никогда не увижу. Прощай. Здравствуй, ласточка. Рада видеть тебя, дюймовочка. Куда ты летишь? В теплые края. Возьми меня с собой. С радостью.
цветок и поселись в нем. А я буду жить недалеко от тебя, вон там. Как вас зовут, красавица? Дюймовочка. Дюймовочка? Дюймовочка! Ах, какое прекрасное имя! Будьте моей женой, Дюймовочка. Если вы мне откажете, я умру от горя. Ах, умирать!